Доброго вам времени суток, уважаемые дамы и господа. Мы с вами на канале Печи Камины. Я Александр. И сегодня хочу рассказать вам о отопительной печи камине Сибирь 12. Так как на улице стало холодать, и в ваших загородных домах, дачках, ну и просто частных домах становится достаточно прохладно. Выходит линейка роликов, обзоров на отопительные камины или печи камины, как их называют. Ну, в частности, сегодня у нас на обзоре вот такой вот камин от производителя завода НМК Новосибирская металлообрабатывающая компания Сибирь 12. Важно заметить, что камин имеет массу 160 килограммов приблизительно и готов отопить объем помещения от 200 до 300 кубов. Этот камин отличает огромное панорамное стекло, габаритные размеры, которые сейчас появятся на вашем экране. Ну и достаточно большая закладка дров внутрь топки. Давайте смотреть, давайте разбираться, в чем его отличие от моделей аналогичных фирм, компаний, таких как Мета, либо Экокамин. Начнем, пожалуй, с дверки. Дверка представлена вот такой вот ручкой. Ручка загнута. Ручка достаточно плавно открывается. Так, напрягаться не приходится, все происходит достаточно плавно. Дверка состоит из 3 стекол. Центральное стекло и боковые стекла на каждой из сторон. Боковые стекла позволяют максимально визуализировать горение дров в камине. Внутри вот дверка посажена на термошнур. Вот такой вот термошнур идет также по всей поверхности, что обеспечивает максимальную герметизацию, закрытие дверцы. Все плотно, все четко. Лицевая часть представлена вот такой вот решеткой, она же каминный бык, достается, то есть вот как отдельная часть. Этот каминный бык не позволяет дровам падать на стекло и, так скажем, механически вредить целостности нашего стекла. Вот, это его назначение такое. Здесь же прямо сразу видно толщину футировки шамота. Вот, ну, приблизительно, вот, если это где-то сантиметра 3, наверное, толщиной шамот. Вон вся топка сделана из такого шамота. В общем-то, достаточно массивно все это. Ну, не зря вес этого камина 160 килограмм. То есть это достаточно большая величина для такого камина. Здесь же все стандартно. Чугунный колосник, чугуняшка, зольный ящик. Здесь у нас находится под всей этой крышкой. Зольный ящик достаем, поставим обратно каминный бык. Вот так вот его поставили. Итак, давайте заглянем вовнутрь, посмотрим, что у нас здесь в камере сгорания происходит. Ну, прежде всего, в глаза бросаются вот такие вот трубки. На трубках есть отверстия, через которые подается сюда кислород. Подается он снизу, я сейчас вам покажу, откуда подается. А вот через эти отверстия воздух подается как раз таки для вторичного дожига. Вот они.
подается в эти коллектора, через которые выходит уже здесь. То есть они имеют простейшую конструкцию. Вот такая вот конструкция. Через вот эти отверстия выходит воздух сюда и вставляются они в паз. И разворачивается уже для того, чтобы обеспечивать максимальную визуализацию. Сверху отбойник. Отбойник вот такого вот формата. Отбойник, как и вся печка, сделаны из 3-миллиметровой стали. То есть вот такого вот формата отбойник. Большая достаточно топливная камера сгорания. На лицевой части нашей печи камина есть два регулятора. Один отвечает за систему чистое стекло, то есть регулируя здесь воздух вот этим вот контроллером. Сейчас покажу вам, Как и что подается. То есть здесь стоит вот такой вот фартук. И когда мы вращаем регулятор, он либо открывает шторку, либо закрывает ее. Этот воздух, он проходит у нас между боковых частей печки и затем выходит через вот этот вот фартук сюда на стекло. То есть вот они отверстия, их видно, через которые поступает сюда воздух, он отсекает пламя от стекла, и стекло не коптится. Кстати, эта система называется система воздушной завесы стекла, которая позволяет ему не коптиться. То есть вот таким вот образом она реализована. Опять же, вот покажу вам здесь отверстие, и воздух по стеклу сползает вниз, здесь смешивается с уходящими газами. То есть вот рычаг регулировки. Режим горения, то есть подача воздуха сюда вот в колосниковую зону, осуществляется вторым регулятором. Он также находится здесь рядышком. Этот регулятор открывает заслонки внутри печки. Вот так вот изнутри видно, как работает регулировка подачи воздуха для режима горения. То есть вот они жабры, они либо закрываются, либо открываются. Боковые стенки печи камина имеют вот такой вот дизайн интересный. То есть вот такая вот плиточка керамическая вставлена. И вот так это дело обыграно. Важно заметить, что подключение дымохода осуществляться может как сверху, так и сзади печи камина. Отсюда видна заглушка, которая может вставляться сюда наверх. И выход вашего дымохода может быть сзади печи. То есть все максимально технологично и просто. На верхней части печи камина имеются вот такие технологические отверстия. Через них выходит разогретый воздух в помещение. Вот так вот осуществляется максимально быстрая конвекция. Также в режиме конвекции участвуют вот эти вот ребра, через которые подается также разогретый воздух. То есть вот эти вот конвекционные жабры. Итак, у нас сегодня на обзоре был камин Сибирь 12. Спасибо вам за просмотр. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, ждите следующие видео.